Всем привет! Меня просили снимать, показывать все, что я буду делать с этим Ларгусом. Все, что на ней буду делать. Я решил поменять щетки дворников. На самом деле уже заменил. Как они скрипели до этого. Те старые. Вставлю где-то вот сюда. Взял вот бошевские. Вот такие вот каркасные. По 370 рублей каждая. Вот правую заменил. Вытирает хорошо, сразу видно. А скрипит это вот старая. Она оригинальная. Но я много поездил с ней. Вот заменил вторую. Теперь больше не скрипит. Даже на сухой не скрипит. Вытирает хорошо. Ну как хорошо? Вот там, где сколы, все равно уж будет полоска оставаться. И эти щетки скорее тоже ненадолго. Потому что эти сколы, они царапают. Недавно вот сюда большой такой, с размером кулака попал кусок льда. Но они недорогие. Оригинальные я по 500 рублей брал. Вот эти бошевские. Хотел Денса попробовать. Что-то Денса похвалили. Это ставил японские Денса свечи. Ржаветь начали, не понравилось. Так-то Денса компания поставляет на тойотовский завод свою продукцию. Но это не значит, что будет тойотовское качество. Да, это Toyota сейчас современное качество, сами знаете. Не знаю, 370 или сколько там было. Вообще-то за две штуки 634. Вот такая цена. Ну вот, поездим, посмотрим, насколько их хватит и как они будут вытирать вот с такими битыми стеклами. С таким битым стеклом. Поставил бошевские. На самом деле уже прошло пару дней. Стекло все полопанное, потертое, сколы, трещины. Но менять не тороплюсь, потому что сейчас такое время, когда сыпет вот это все. А реагенты, гравий, камни, все летят. А весной где-то в мае, возможно, поменяю. Тоже скажу, какое стекло поставил и какое оно по качеству. Ну, если удастся поменять.